Мне очень приятно быть у реального собственника, который понимает, что надо для рынка, для строительного рынка. Это замкнутое как бы, производство, которое производит начиная от исходных материалов, это строительные материалы. Потом он переводит их уже в полуфабрикаты, которые поступают на строительные площадки. И конечно, результат это те квадратные метры, где. Сумщина, суммы лидирует сейчас в украине по выполнению президентской инициативы по доступному жилью. это очень радует мы только что обсудили дальнейшие перспективы что есть возможность увеличить финансирование по этим программам для сумской области потому что ну, не все к сожалению области имеют такого потенциального такой потенциал строительной и э, один из важных э, важных аргументов это вера людей то, что эта программа работает, и то, что те строители, которые предоставляют им жилье, действительно соответствует и жилье качественно. И вот сочетание этих параметров здесь имеет тот синергетический эффект, который очень важен для нас. Мы обсудили о том, что сейчас больше 10 миллионов они еще готовы принять по этим программам. Потом будет приниматься Организационное мероприятие, где-то с каких-то областей неуспешных будем снимать и поддерживать успешных, тем самым стимулируя и тех, и других выполнению социальных инициатив.